Сейчас после окончания, как подойдет ко кресту, крестным ходом идем к купели. Крещаем. Значит, Игорь, возьмите орудие. И нужно будет столик вот этот как-то увезти туда. Кто здесь поближе, у кого есть машина? Погрузить его и увезти. Он маленький. Туда его увезти. Великий Господи, Боже мой, я принял меньше грешно, виновщика мне были святые твои сподобины все. Благодарю тебя, камень, достойный Господи. Причастники, слушаем молитву, благодарим Господа. Но владыка человека любви, нас ради умеры жив воскресы, и даровал нам страшное все и жестоящее таинство. Во благодеяние освящения души телес наших, дарите семьи, мне во исцеление души же и тела, в отгнание всякого сопротивного, в просвещение очи и сердца моего, мир душевных моих сил, веру непостыдную, любовь нелицемерную, во исполнение премудрости в соблюдении заповедей Твоих, приложение божественное Твое, благодати Твоего Царства и присвоение, да во святыне Твоей от теми сохраняем, Твою благодать поминаем всегда, и к тому себе живу, но Тебе нашему владыце благодетелю, и так и сего жития, и шета надежде живота вечного, преснаскучный достигнет покой, где же праздновщик глаз непрестанный, бесконечная сладость зрящих твоих лица доброта неизреченную. Ты бы си истинное желание, неизреченное веселье любящих ты, Христе Боже наш, тебя поет вся твоя во веки. Судыки, Христе Боже, цари веков, садителю всех, благодарю тебя всех, я же миси подал на вики, от очищения причистых и жударящих своих таинств. Молю бы тебя, блажи человека любящее, сохрани под кровом твоим, все не крылу твоим. И дам мне чистую совестью, даже до последнего моего издыхания, достойно причащать из святынь твоих, восставление грехов и жизнь вечную. Ты бы всех хлеб животный, источник святыни, податель благих, и тебе славу ссылаем. Ценно святым духом, ныне присной воли тебе повани. Дабы пищу мне плоть твою, более огненцы, я поля недостойная, да не опалишь меня. Садитель мой, паче же пройди во уда моя во все составы утробы в сердце. Попалите мне всех моих прегрешений, души очисти, освети помышления, состав утвержди святой кубе, чувств просвети простую пятерицу. Всего меня стригвозди страху твоему, присно покрый, соблюди же, сохрани его от всякого дела и слова души недного. Очисти я мою проси меня, удобри в разуме, просвети меня. Покажи меня твое селение единого духа, и не к тому себе селение греха. Но я ко твоему дому входом причащения, я ко огням ненавижу всяк злодей, всяка страсть. Молитвенники тебе приношу вся святые, чина начая же бесплотный, предтечу твоего, премудрые апостолы. Сим же твою нескверную чистую матерь, их же борьбы благоутробнее, прими, кресте мой, и сынов света соделай твоего служителя. Ты бы все освящение дни нашей блажи души светлость, и теперь поподобные ко Богу, владыце, славу все посылаем на всех дней. Тело Твое, Святое, Господи Иисусе Христе, Боже наш, да будет мне в живот вечный, и кровь Твоя честная восставление грехов, будет же мне благодарение сие в радость, здравие и веселье. Страшное же второе пришествие Твое, сподобимо грешного, стать и честную славу Твоя, молитвами причистая Твоя, Матери и всех святых. Пресвятая Владычица Богородица, в свете подпороченная моя души, надежда покрови, придержащая утешение, радование мое. Благодарю тебя, я тосподобила меня, если недостойного причастника быть и причистого тела и честные крови сына твоего. Но родшая истинный свет, просвети мое умное очи сердца, я же источник, где смерть, я родшая, оживотворение межленного грехом, я же милость тебя, Бога, духовно утробная мати, помилуй меня и дашь мне умиление сокрушение сердца моим, и смирение мыслей моих, и воззвание в применение помышлений моих. Исподобие меня до последнего издыхания, неосужденно принимать и причистый к тайне освящения, восцеление души же и тела, и подашь мне с ней за покаяние и исповедание, мое же петь и славить тебя во все дни жив, примота моего, яко благословенный и препрославленный, си во веки аминь. Ныне отпущаешь раба твоего, владыка, по глаголу твоему с миром, яко видеста очи мои спасение твои, еже и си уготовал перед лицем всех людей, свет в откровении языков и славу людей твоих Израиля. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыку, прости беззаконие наше.
Святые посети, исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу имени Пресной во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое. Да будет воля Твоя, яко на небеси, на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь. И остави нам долги наши, как уже мы оставляем должников нашим. И не веди нас в свои искушения, но избави